Посмотрите в его глаза. В них больше нет гордости великого охотника, только первобытный животный ужас. Этот мужчина мог в одиночку загнать бизона и выстоять против пещерного льва. Но сейчас он ползает в грязи и целует обветренные ступни той, которую любой из вас сбил бы с ног одним ударом руки. Она не держит в руках копья, у нее нет острых клыков, она едва может стоять прямо, а ее пальцы сключены от вечного холода и тяжелой работы. Но одно движение этого костяного жезла, один короткий кивок ее головы, и жизнь этого воина закончена. Его не убьют на месте, ему просто запретят подходить к костру. Ему больше не дадут куска мяса. От него отвернутся все, даже собственные дети. Изгнание. 35 тысяч лет назад это слово означало мучительную смерть в когтях хищников или в ледяных объятиях ночи. Но почему сотни сильных, вооруженных людей беспрекословно подчиняются той, чье тело кажется хрупкой сухой веткой? Добро пожаловать в мир, где дожить до 30 лет – это чудо, граничащее с божественным даром. Сегодня мы отправимся во времена, когда человечество балансировало на грани исчезновения в тени наступающих ледников. В эпоху, где социальный статус измерялся не золотом, а накопленным ужасом и знаниями. Мы раскроем тайну женщины, которую боялись больше, чем разгневанного духа леса. Вы узнаете, какую страшную цену она заплатила за право называться старухой свои 28 лет, и почему ее святилище в глубине пещеры до сих пор заставляет археологов содрогаться от догадок. Ответ на главный вопрос, зачем племени была нужна эта безжалостная диктаторша, перевернет ваше представление о морали наших предков. Досмотрите до конца, и вы поймете, что те самые инстинкты, которые она вбивала в головы своих соплеменников десятки тысяч лет назад, до сих пор управляют вашим поведением в современном офисе или в кругу друзей. 35 тысяч лет до нашей эры. Холод пробирает до самых костей. Это сердце верхнего палеолита. Люди ориньякской культуры – это не дикари из карикатур. Это мы с вами, только без бронежилетов цивилизации. На ней накидка из шкур полярного волка. Ее лицо – это карта страданий. Глубокие морщины, шрамы от когтей росомахи на плече и почти полное отсутствие зубов. В свои 28 она выглядит на 80 по нашим меркам. Ее зубы не выпали от старости. Она стерла их до десен, десятилетиями разжевывая сырые шкуры, чтобы сделать их мягкими и пригодными для одежды вашего племени. Каждая складка на ее теле – это выплаченный долг выживанию. В этом обществе нет жалости. Если ты не можешь идти, ты обуза. Если ты не можешь охотиться, ты лишний род. Но посмотрите на нее снова. Ей отдают самые лучшие части туши. Ей позволено сидеть у самого огня. И именно она решает, кто сегодня будет сыт, а кто уснет с пустым желудком. Она – живой архив. В ее голове хранятся тысячи маршрутов миграции оленей, сотни рецептов лечебных трав и, самое главное, память о великом голоде, который случился 10 лет назад. Она единственная, кто помнит, как выжить, когда небо становится черным от пепла, а реки замерзают до самого дна. Она не просто вождь. Она первый в истории человечества манипулятор сознанием. Она знает тайные страхи каждого в этом круге света. Она видит ложь в глазах молодого охотника и слабость в движениях будущей матери. Ее власть держится на тонкой нити между спасением и террором. Она создала первые правила, первое табу, первый закон. Сейчас племя готовится к великому переходу. Ледник наступает, и старые пастбища пусты. Охотники рвутся на север, туда, где они видели стада мамонтов. Но старуха молчит. Она смотрит на заходящее солнце и видит в его кровавом блеске то, чего не видят остальные. Она знает, что там, на севере, их ждет не еда, а нечто, что нельзя убить копьем. Мужчины ропщут. Молодой лидер уже сжимает рукоять своего каменного ножа, готовый бросить вызов дряхлой власти. Но старуха делает глубокий вдох и указывает пальцем на вход в пещеру, который считался запретным в течение 100 поколений. Она приказывает всем войти в темноту. Там, в глубине, где стены сочатся влагой, она обещает показать им лик самой смерти. И если вы думаете, что это просто суеверие, то вы ошибаетесь.
То, что они увидят в свете факелов через несколько минут, заставит самого смелого воина просить о смерти здесь и сейчас. Но самое страшное начнется тогда, когда старуха произнесет имя того, кто должен принести себя в жертву первым. Вы готовы узнать, чье имя прозвучало в тишине пещеры? Они входят в темноту. Воздух в глубине пещеры тяжелый, сырой, пропитанный запахом помета летучих мышей и старой застоявшейся влаги. Факелы в руках охотников дрожат, отбрасывая на стены длинные уродливые тени. Это территория духов, место, где мир живых соприкасается с бездной. Но старуха идет впереди всех. Ее походка уверена, хотя каждый шаг причиняет ей боль. Она ведет их мимо наскальных рисунков, изображающих зверей, которых больше нет на этой земле. Вы спросите, почему они просто не бросили ее? В мире, где каждый грамм мяса на счету, зачем кормить ту, кто не может догнать даже раненого оленя? Ответ кроется в эволюционном преимуществе, которое сделало нас людьми. Информация. В эпоху ориньякской культуры знание было ценнее золота. Старуха – это единственный живой жесткий диск племени. Она помнит, какая ягода лечит лихорадку, а какая убивает за 2 вздоха. Она знает, что если облака зацепились за вершину Черной горы, значит через 3 дня придет буря, способная заморозить кровь в жилах. Она – их страховой полис в мире, где природа пытается убить тебя каждую секунду. Но власть старухи зиждется не только на мудрости. Она – архитектор первого в истории человечества системного страха. Она создала табу. Это странные, на первый взгляд, бессмысленные запреты. Нельзя переходить ручей в полнолуние, нельзя смотреть в глаза умирающему зубру, нельзя произносить имя покойного вождя. Зачем? Чтобы держать племя в узде, чтобы каждый понимал, мир полон невидимых угроз, и только она, старуха, знает, как задобрить этих монстров. Она превратила выживание в религию, где она единственный верховный жрец. Однако среди молодых охотников зреет протест. Посмотрите на того парня с мощными плечами и свежим шрамом на груди. Ему 19 лет. По меркам того времени он на пике своего могущества. Он лучший загонщик племени. Его зовут Урх, и он больше не хочет делиться своей добычей с бесполезной костлявой женщиной. Его глаза горят вызовом. Он видит в ней не мудрость, а обузу, которая замедляет племя на пути к новым землям, полным мамонтов и сочного мяса. Конфликт неизбежен. Урх делает шаг вперед, прямо там, в сакральной тишине пещеры, и его голос гремит, отражаясь от сводов. Он требует, чтобы племя уходило на север сейчас, не дожидаясь знаков и ритуалов. Он смеется над ее запретами. Он называет ее слова сказками для детей. Племя замирает. Охотники переглядываются. В их глазах читается опасное сомнение. Авторитет, ковавшийся десятилетиями, может рухнуть за 1 секунду. Старуха медленно поворачивается к нему. Она не кричит. Она начинает шептать. Она напоминает о том, что случилось с теми, кто ушел на север 5 лет назад. О том, как их тела нашли вмерзшими в лед, обглоданными теми, кого нельзя называть. Ее голос вкрадчив. Он проникает под кожу, словно ледяная игла. Она спрашивает Урха, готов ли он взять на себя вину за гибель всех женщин и детей. И в этот момент из глубины пещеры, из той самой непроглядной тьмы, куда не доходит свет факелов, доносится звук. Это не рычание хищника и не свист ветра. Это странный ритмичный стук, похожий на биение гигантского сердца. Племя цепенеет, Урх бледнеет, его рука с копьем начинает мелко дрожать. Напишите прямо сейчас в комментариях, как вы считаете, была ли такая жесткая диктатура старших необходима для нашего выживания? Или это просто первый пример тирании в истории человечества? Ваше мнение крайне важно, ведь мы до сих пор спорим об этом, глядя на современных лидеров. Старуха победно улыбается своими беззубыми деснами. Она знала, что это произойдет. Она единственная знала тайну этой пещеры. Этот звук – предвестник того, чего люди не видели уже 30 тысяч лет. И то, что сейчас выйдет из тьмы навстречу факелам, заставит Урха упасть на колени и молить о пощаде.
Но будет ли старуха милосердна к тому, кто посмел усомниться в ее власти? Грядет нечто, что превратит эту пещеру в братскую могилу, если они не совершат самый жуткий ритуал, на который когда-либо решался человек. Чтобы не пропустить разгадку этой кровавой тайны и узнать, как наши предки победили саму смерть, подпишитесь на канал прямо сейчас. И обязательно оставьте комментарий. Так мы сможем пообщаться и обсудить сюжет. Мы только начинаем погружение в истинную историю. Стук становится все громче. В воздухе появляется запах, который заставляет волосы на затылке встать дыбом. Это запах тлена и древнего, запертого в камне холода. Из темноты медленно проступает силуэт, который не должен существовать в этом мире. Старуха поднимает свой жезл и выкрикивает всего одно слово. И это слово – ваш смертный приговор. Силуэт во тьме колышется. Он кажется неестественно огромным, уродливым, с ветвистыми рогами, растущими прямо из черепа. Племя замерло в коллективном параличе. Ур роняет копье, и звук удара камня о камень кажется оглушительным взрывом в этой гробовой тишине. Но старуха не дрогнула. Она делает шаг навстречу тени, и свет ее факела выхватывает из пустоты не монстра, а нечто куда более пугающее. Это человек, облаченный в шкуру северного оленя. Его лицо скрыто под маской из кости, а в руках он держит бубен из кожи мамонта. Тот самый ритмичный стук, который едва не остановил сердца воинов, это всего лишь удары колотушки. Но не спешите выдыхать. Это не просто театральное представление для запугивания непокорных. Мы находимся в самом сердце палеолитического храма. Современные исследования показывают, что в таких глубоких пещерах уровень углекислого газа зашкаливает, а факелы выжигают последний кислород. В этом удушливом мареве, под воздействием дыма от священных трав и монотонного ритма, мозг кроманьонца начинает плавиться. Старуха знает это. Она мастерски использует биологию против своих соплеменников. Для них стены пещеры начинают дышать. Нарисованные бизоны приходят в движение, а тени превращаются в голодных духов. Она начинает свой танец, и ее движения, несмотря на боль в суставах, пугающе плавны. Она поет на языке, который звучит древнее, чем сами горы. В этот момент она перестает быть просто старой женщиной. Она проводник. Она вбивает в их сознание первую великую идею человечества – идею вины и искупления. Она говорит им, что их неудачи на охоте, их вечный голод и холод – это не просто случайность. Это наказание за то, что они забыли заветы предков, которые хранит только она. Посмотрите на этих сильных мужчин. Они плачут. Они превратились в напуганных детей, потому что старуха лишила их единственного оружия – уверенности в своей силе. Она создала психологическую клетку, из которой нет выхода. Это первый в истории человечества социальный террор, построенный не на грубой силе, а на тотальном контроле над реальностью. Как вы думаете, не являются ли наши современные страхи, суеверия и даже некоторые социальные нормы прямым наследством того самого пещерного гипноза? Мы до сих пор боимся сглазить успех или чувствуем иррациональную вину перед теми, кто старше и влиятельнее. Напишите в комментариях, какие табу из вашей жизни кажутся вам такими же древними и необъяснимыми, как запреты этой старухи. Давайте обсудим, как глубоко в нас сидит этот первобытный страх. Самый пик ритуала, когда дым становится невыносимым, а видения осязаемыми, у входа в пещеру появляется еще одна фигура. Но она пришла не из глубины, а снаружи, из метели. Это тот самый охотник, которого она изгнала в самом начале нашего рассказа. Помните его? Тот, кого обрекли на смерть. Но он не умер. Он стоит на свету, и его кожа бела как снег, потому что она покрыта коркой замерзшей глины и инея. Он выглядит как оживший мертвец. Племя в ужасе пятится к стенам. Старуха замирает. Ее жезл опускается. Она не ожидала, что изгнанник вернется. Он не нападает. Он падает на колени и хрипит всего одну фразу. Из его горла вырывается не угроза, а предупреждение. Он видел то, что идет за ним по пятам из ледяной пустоши. Нечто, перед чем бессильны и копья охотников, и магия старухи. Вы хотите узнать, какая древняя угроза заставила изгнанника вернуться к тем, кто его предал?
и на какую жертву придется пойти племени, когда они поймут, что старуха знала об этом приходе все это время? Ответ скрыт в финале нашей истории, который заставит вас содрогнуться от жестокости палеолита. Подпишитесь сейчас, чтобы не пропустить развязку этой величайшей исторической драмы. Ведь правда о том, как мы выжили, куда страшнее любой выдумки. Старуха медленно подходит к вернувшемуся мертвецу и кладет руку ему на голову. Она смотрит на племя, и в ее глазах вспыхивает торжество. Она говорит, что время молитв закончилось. Пришло время великой крови. И ее следующий приказ заставит даже самого верного последователя задрожать от ужаса. Она называет имя того, кто не увидит завтрашний рассвет. И это не Урх. Это тот, кого вы меньше всего ожидали увидеть на жертвенном камне. Ее рука замирает на плече вернувшегося изгнанника, и тишина в пещере становится такой плотной, что ее можно резать каменным ножом. Все взгляды прикованы к Урху. Молодой охотник уже приготовился к смерти. Он выпрямил спину, готовый встретить последний удар своего племени. Но старуха медленно переводит свой ледяной взор мимо него. Она смотрит на юную девушку, которая сжимает в руках мешочек с целебными кореньями, на свою единственную ученицу, ту, кому она передавала тайны 35 тысяч лет, свою собственную плоть и кровь. «Она», — шепчет старуха, — «ее кровь напитает землю, чтобы лед не проглотил нас всех». Это не просто акт жестокости, это высшая форма политического выживания, чтобы сплотить племя перед лицом неминуемой катастрофы. Старуха приносит в жертву самое дорогое, что у нее есть. Она показывает, что закон палеолита выше родственных связей, выше любви и выше будущего одного человека. В этот момент бунт Урха окончательно захлебывается. Как можно ненавидеть ту, кто только что добровольно вырвала себе сердце ради общего блага? Снаружи начинается ад. То, о чем предупреждал изгнанник, обрушивается на долину. Это не просто метель. Это резкое падение температуры на 40 градусов всего за несколько часов. Белая стена холода, способная превратить живое существо в ледяную статую за время одного долгого вдоха. Люди прижимаются друг к другу в глубине пещеры, слушая, как снаружи лопаются от мороза вековые деревья. Стук бубна не прекращается ни на минуту. Старуха танцует в центре круга, и ее изломанная фигура кажется единственным оплотом жизни в этом ледяном хаосе. Она заставляет их петь, она заставляет их двигаться, она не дает им уснуть, потому что сон в эту ночь означает смерть. И когда первый бледный луч солнца пробивается сквозь осевшую снежную пыль у входа в пещеру, они понимают, что выжили. Все, кроме той, чья кровь застыла на камне. А теперь давайте перенесемся на 35 тысяч лет вперед, в лето 2026 года, в тихий кабинет археологического института. Перед учеными лежат останки женщины, найденные в глубокой пещере на территории современной Европы. Ее кости искривлены тяжелым артритом. На ее зубах следы невероятного износа от обработки шкур. Ее позвоночник деформирован годами непосильного труда. По всем законам природы она должна была погибнуть еще подростком. Но анализ показывает невероятное. Она дожила до своей глубокой старости благодаря невероятной заботе племени. Ее кормили мягкой пищей, когда она не могла жевать. Ее переносили с места на место на носилках, когда она не могла ходить. Ученые в недоумении. Зачем первобытным людям тратить столько ресурсов на бесполезного члена общества? Ответ кроется в тех самых страхах, которые она внушала своим соплеменникам. Она не была паразитом. Она была их разумом, их коллективной памятью. Изучая ее захоронение, археологи находят удивительные вещи: ожерелья из зубов хищников, редкие минералы, принесенные за сотни километров, и ритуальный костяной жезл. Ее не просто закопали, ее похоронили с почестями, которых не удостаивался ни один великий охотник того времени. Мы привыкли думать о предках как о примитивных созданиях, живущих только инстинктами. Но история этой старухи доказывает обратное. Они понимали ценность информации и опыта задолго до появления письменности. Она создала первую систему власти,
основанную на знании и психологическом контроле. Без таких безжалостных старух, без их запретов и жестоких ритуалов, человечество просто не пережило бы ледниковый период. Мы бы навсегда остались лишь еще одной ветвью приматов, сгинувшей в сугробах истории. Как вы считаете, не слишком ли дорогую цену заплатило человечество за свой прогресс? Стоит ли выживание вида гибели невинных и власти страха? Напишите в комментариях, готовы ли вы были бы жить в мире, где каждое ваше действие контролируется древним законом старухи, если бы это гарантировало безопасность вашим детям. Поспорьте с нами, ведь в этом споре рождается понимание того, кто мы есть на самом деле. Старуха из пещеры давно обратилась в прах, но ее наследие живет внутри каждого из нас. В каждом нашем иррациональном страхе перед темнотой, в каждом уважении к седине и в каждом законе, который мы соблюдаем, даже не понимая почему. Мы – дети ее воли. Мы – выжившие в той великой зиме 35 тысяч лет назад. И каждый раз, когда вы принимаете сложное решение ради будущего, помните о той, кто стерла зубы до десен, чтобы вы сегодня могли просто дышать. Документалистика – это не только о костях и камнях. Это о людях, чьи сердца бились так же быстро, как ваши. На нашем канале мы достаем из тьмы веков истории, которые официальные учебники предпочитают обходить стороной. Если вы хотите видеть человеческую историю без цензуры и прикрас, подпишитесь прямо сейчас. Впереди нас ждут тайны, которые заставят вас иначе взглянуть на собственную жизнь. Свет в пещере окончательно гаснет. История продолжается в вас. Конец.